По видам материалов здесь применяется натуральный сланец тонкий, клинкерная плитка и камень. Это камень искусственный, кварц, 2 сантиметра толщиной. И еще одна из приятных вещей, которая является важным дополнением, это свет. Сейчас я вам продемонстрирую. Обратите внимание, очень клево, особенно в вечернее время можно наблюдать, издалека, а еще лучше, когда ты находишься здесь и тебе нужно что-то приготовить, ты включил свет и тебе локально все отлично подсвечивает и все видно. И также я сейчас вам продемонстрирую подсветку в барбекю зоне. Вот, явно видно, здесь стоят лампы по 5 Вт, их здесь 4 штуки. Здесь стоят специальные плафоны термостойкие, рассчитано на 300 градусов. Ну и с учетом того, что при горении здесь углей, дров и так далее, температура свыше 300 градусов в этом месте никогда не достигает, поэтому мы знаем гарантированно, что со светом здесь все будет хорошо.